Вечір в прямому ефірі 34-го телеканалу програма Погляд. Дніпропетровські спортсмен готуються до Олімпіади в Лондоні. За кого будемо вболівати та на які нагороди можна розраховувати, в яких умовах тренується нове покоління спортивних зірок та чи всім Дніпропетровським сім'ям по кишені виховати чемпіонів? Про це говоримо сьогодні з заступником міського голови Дніпропетровська Іриною Зайцевою. Зайцева Ірина Георгіївна, заступник міського голови з питань діяльності виконавчих органів, депутат Дніпропетровської міської ради від партії регіонів, народилася у 1964 році. Освіта вища магістр державного управління на посаді заступника міського голови. Працює з вересня 2006 року. Заміжня має двох синів. Захоплюється спортом. Вільний час любить проводити у сімейному колі. Вітаю вас, Ірина Георгівну. Безперечно, головна спортивна подія року це Літня Олімпіада в Лондоні. Хто поїде від Дніпропетровська, до кого будемо вболівати та як триває підготовка спортсменів? Добрий вечір. Ну, це одне з таких. в важнейших событий, не говоря о евро, я думаю, все-таки мы поговорим немножко о евро чемпионате по футболу, но э, олимпиада это событие, которое, э, в котором участвуют и готовятся все спортсмены э, в в городе Днепропетровске в 36 видах спорта, потому что у нас культивируется 36 олимпийских видов спорта. У нас достаточно серьезная команда едет от Днепропетровской области. На сегодняшний день это 26 человек. Большинство из них жители Днепропетровска. 21 человек подтвердил свое участие, получив лицензию. Мы довольны такой, естественно, цифрой и хотели, чтобы еще и после Олимпиады из Лондона к нам приехали наши ребята-спортсмены и привезли заслуженные награды. Тем более, что этот раз подготовка к Олимпиаде очень серьезно контролировалась, в том числе и властью. Областная власть выступила с инициативой, и по инициативе губернатора все наши олимпийцы, которые приедут с заслуженными наградами, они получат квартиры от областной власти. Точно так же городской голова подтвердил свое участие в денежных премиях нашим ребятам, которые привезут медали, золотые серебряные и бронзовые. Мы очень будем за них болеть и думаем, что из Лондона наша команда Днепропетровская приедет, ну как минимум точно усилившись, даже если и не за счет только медалей, за счет опыта, за счет командного духа и за счет, конечно, результативности. Мы на это очень надеемся. Но если говорить о наших ребятах, то я просто хотела бы привести, что у нас очень сильные олимпийцы в традиционных видах, в Днепропетровске такие, как плавание, такие, как байдарочники. Совсем недавно, 27 мая, мая наша четверка женская подтвердила ну, как бы свое звание и свои заслуженные амбиции на олимпийские медали, став в Швейцарии лучшими среди четверок женских. Это мы... в Европе, так? Что да, да в Европе? Мы... это в Европе. Мы очень болели за наших девчонок, они традиционные традиционно тренируются у нас на нашем коммунальном предприятии, в водно-спортивном комбинате. И у нас достаточно очень уже серьезные такие претензии на награды среди мужчин, среди женщин. Академическая гребля, байдарки. Мы надеемся здесь на, естественно, призовые места. Хотелось бы рассчитывать. Мы очень рады за ребят, которые едут. У нас пловцы очень сильная команда, у нас очень сильная команда традиционно борцов Днепропетровских, которые подтверждают подтверждают из Олимпиады к Олимпиаде свои достижения. И, в общем-то, мы считаем, что ребята, которые подготовились они выступят очень хорошо. У них есть А. Стимул. Здесь в за них будет болеть вся Днепропетровщина. И у них есть мотивация. Но мы говорим сегодня и о хорошем денежном премировании со стороны городской власти, естественно, о получении квартиры от такого, губернатора. Их Вы знаете, я вот вам приведу такой пример. У нас совсем недавно состоялся разговор. Один из интересных хлопцев, которого мы переманили, ну, вернее, клуб «Медведь» переманил из Москвы, это наш спортсмен, который занимается борьбой, греко-римской борьбой. Его клуб просто переманил, я так скажу честно, из Москвы. Он получил очень заслуженные медали в ближайшее, в недавнее время, это апрель-май месяц, подтвердив сначала бронзой, а потом серебром на европейских турнирах, получив лицензию. Это я говорю сейчас о Жене Орлове. У нас эта категория 120 килограммов давно как бы была подзабытая среди борцов. И, и вдруг такая, ну, в общем-то, такая, ну, как бы очень серьезная победа с вот, клуба «Медведь». И после этого тренеры сам Женя обратились в городской совет о поддержке подготовки на Олимпиаде. Мы посоветовались с председателем областной комиссии депутатской. Он поддержал нас, вышел с инициативой губернатора. И губернатор дал поручение, мы полностью за счет областной, областной власти поддержали спортсмена, выделили средства ему на подготовку, на проживание, на питание, на тренировочный процесс. И надеемся, что Женя, хотя он едет в консолидированные заявки от за Порожье и Днепропетровщины, ну, потому что это уже в последний момент определяется, привезет нам точно медали и точно может рассчитывать на квартиру в Днепропетровске. Ну, а всем остальным нашим ребятам, потому что у нас очень хорошие пока... ребята показали сегодня результаты в, те... в триатлоне. Совсем недавно мы Проводили здесь в Днепропетровске соревнования, когда показывали, что такое триатлон. Бег, плавание, велосипед такой, массовый, красивый вид спорта. И вот создав здесь федерацию, поддержав в, в, в спортивной школе нашей, открыв отделение, мы уже через два года получаем прекрасный результат на европейских соревнованиях ⁇ Серебро ⁇ И так происходит. Регби еще давно я знаю, например... Більш молодше покоління взагалі для них регбі с з э, іноземними країнами, зокрема з Сполученими Штатами Америки. Виявляється, що регбі було в Дніпропетровську давно, і було досить успішним. Ви знаєте, вот, спорта. как я сказала, у нас 70 видов спорта культивується в Дніпропетровську, з них 36 э, олимпийские. Очень много видов спорта поддерживается благодаря э, совместным усилиям власти, областной, городской и э, клубам спортивным и э, меценатам там спорт... Появляются люди, которые начинают поддерживать спорт. Вот так было с лыжами спортивными, когда несколько лет назад мы поддержали, так мы парусников поддержали, так возродилась наша спортивная гимнастика. У нас была практически потеряна школа детской гимнастики, я имею в виду спортивной. По многим видам спорта мы начали отставать. И вот совместные усилия приводят к интереснейшим результатам. Например, в Днепропетровске я хочу для истории рассказать, в Днепропетровске много-много лет назад еще при Советском Союзе была практически сильнейшая команда на Днепропрессе. Всего было несколько... Ну, практически 50 лет назад, оказывается, в Советском Союзе, в Днепре была одна из самых сильных команд Советского Союза. И вот на протяжении многих десятилетий э, эта прекраснейшая традиция была потеряна. И совсем недавно появились энтузиасты, появились люди, которые возродили этот вид спорта в Днепропетровске, возродили команду, очень успешно тренируются. Мы совсем недавно уже пригласили э, на соревнования, э, к нам приехало 9 команд со всей Украины. Мы провели здесь одни из э, отборочных турниров э, чемпионата Украины. И хочу вам сказать, на этой неделе наша Днепропетровская команда летит в Грузию, где будет проведен товарищеский матч э, Грузия-Украина. Мы довольны так, ну, вот таким отношением спортсменов и жителей, потому что э, ребята должны э, ребята должны чувствовать, что э, по любому направлению физической культуры или спорта любой молодой человек может э, точно приложить свои умения, Он может записаться уже в любую секцию в любой мы по этому поговорим детальнейше. мы вас слушаем. Здравствуйте. Добрый вечер, вы в эфире. Задавайте свои вопросы. Мы знаем, что э, городская власть делает очень много для спорта, для это все здорово. Э, скажите, пожалуйста, э, на данный момент э, вся городская общественность шумит о том, что э, происходит продажа спиртного, слабоалкогольных напитков в парке Лазаря Глоба. Дуже дякую вам за запитання. Очень правильный вопрос и очень правильно поставленный, потому что нельзя просто развивать физкультуру и спорт в отдельно взятых секциях, спортивных школах, не пропагандируя эту позицию городской власти везде. Очень правильная позиция. Мы на протяжении двух недель ежедневно проводим рейды. сегодня в парке, но я больше бы переживала не за парк Глоба, я бы переживала за парк Шевченко, где у нас был неприятный случай совсем недавно. Я бы переживала за Воронцовку, где по появилась без, э, бесконтрольная продажа э, спиртных напитков. Я бы э, переживала за Приднепровск, там, где мы открыли пляж, и вообще за все доступные общественные места, где гуляет молодежь. То есть позиция городской власти простая. Если ты продал несовершеннолетнему пиво или другой, ну потому что пиво не совсем относится к спиртным напиткам, даже если ты продал пиво, и если ты продаешь слабоалкогольные напитки или алкоголь, ты не будешь работать в этом городе. Вот такая позиция позиция городской власти. Мы лишаем э, на протяжении двух уже недель, а как бы у меня такой очень ну, э, внутренне жесткий настрой по этому поводу, и предприниматели знают, что если мы сказали, мы лишим их э, права торговли. То есть мы заберем, аннулируем карту, разрешающую им торговать, и потом они переходят э, сразу в ранг незаконной э, торговли, и дальше с ними пусть занимаются правоохранительные органы. Спасибо за этот вопрос, но тут я бы хотела поддержки от всех. То есть с этим надо боро бороться всем миром. Причем пропагандируя спорт, например, как молодежь, которая собралась и демонстрировала уличный вид спорта, такой как воркаут, когда 3000 ребят под проливным дождем, не за деньги, не по заставлению, как вот мы обычно, знаете, бывает, сгоняем кого-то, пришли, чтобы посмотреть на своих кумиров, в том числе наших украинских, в том числе нашего Днепропетровца. Можно сказать, что это возродение массового спорта? Про не о говорили Вы знаете, это просто уникальное событие в Днепропетровске, у стоков которого стоит конкретная группа людей. Я очень благодарна сегодня, пользуясь случаем Денису, который возобновил в Днепропетровске это направление. У него в Ютубе на просмотре его роликов больше сотни тысяч ребят выходит, да, переглядов. И я вам хочу сказать, что вот ребята вышли и провели такой фестиваль, подчеркиваю, за здоровый образ жизни. Они не пьют, они не курят, они пропагандируют здоровую общественную позицию молодого человека, который понимает, что за его судьбу он отвечает сам. И от того, как он живет, какой он здоровый и какое сильное его тело, в конечном приведет итоги, конечно, к здоровому духу. Поэтому мы в городской власти решили так, мы будем поддерживать все общественные Організації, які будуть піднімати а, здорового, здорового образу життя. Я хочу нагадати телеглядачам про в прямому ефірі. Його телефони 740 10 42, 740 10 41 та 740 10 43. Обов'язково долучайтесь до розмови, ставте свої запитання. Про талановитих спортсменів, звісно, приємно говорити, але одного запозят спортсменів часом буває замало. Дуже багато велику роль грає матеріально-технічна база. Як з цим у нас справа? Адже в минулому році було відкрито кілька таких великих спортивних споруд: це льодова арена, це і футбольні стадіони у сільських районах Дніпропетровщини. Як в цьому році щось буде реконструйовано чи побудовано? В прошлом году по инициативе губернатора у нас за государственные деньги, это деньги Кабинета министров, была построена новая искусственная ледовая арена с искусственным льдом для, занятия, для детского занятия, для хоккея, для фигурного катания. Мы буквально на протяжении последних полугода занимались формированием этой школы. У нас сегодня занимается в школе больше 400 девчонок и мальчишек. У нас открыты классы по фигурному катанию и хоккею. Для малышей и постарше они разбиты на секции. Лед весь расписан по минутке. То, чтобы она, не простой. она не то, что не простаивает, она сегодня ее снова не хватает. Например, опять мы получаем э, жалобные письма от э, наших ребят, которые тренируются на метеоре. Они являются сами представителями спортивного клуба Метеор и просят, чтобы мы им выделили бесплатно лед теперь на э, коммунальной арене. Но я хочу подчеркнуть: там будут тренироваться дети. «Сначала» и детско-юношеская спортивная школа. И там будут проводиться соревнования, которые популяризуют спорт. Вот, например, тоже инициатива одного из наших депутатов городского совета. К нам приедет 15-16 числа три российских команды, которые проведут вот такие показательные встречи, матчи на нашей ледовой арене. Для того, чтобы мы посмотрели, как играют в том числе и россияне, чтобы наши ребята потренировались, посмотрели. То есть это будет красивая игра целый день. А, посвященный вот а, хоккею. У нас а, есть звеночек, давайте да? послушаем, а потом обе продолжим. Добрый вечер, вы в эфире, задавайте ваши питание Здравствуйте. Добрый Андрей. вечер. Скажите, пожалуйста, я могу выразить благодарность. Не только Ирине Зайцевой, но вот хочется, не знаю, главе нашего, губернатору, э, главе нашего города, за то, что есть возрождение и идет работа. Ребята, вы сработаете, спасибо вам большое. Я бабушка, у меня трое внуков, я благодарю за ледовую арену, я благодарю за возрождение парка. И не знаю, как он сейчас называется, был парк Ленина. Приятно, общаться там было, и фонтанчик, и эти качели. Большое вам спасибо. Меньше болтовни, стало больше работы. Спасибо. Большое вам спасибо. Телефоны прямого эфира 740-1041, 740-1042, 740-1043. звони телефонуйте, спасибо. Что касается объектов, вот как раз по э, парку молодежному, который находится на красном камне. Кроме того, что там была открыта ледовая арена, там к, в этом сентябре, к дню города сдается полномасштабное поле футбольное с искусственным покрытием, это коммунальное поле, на котором сразу размещается детская-юношеская спортивная школа наша, потому что нам не хватает полей. И мы сегодня, встречаясь с городской федерацией по футболу, подводя итоги детского э, турнира в Днепропетровске, вот у нас очень важно родилась за два года, серьезно. Детский такой, знаете, бывший кожаный мяч, а сегодня это совсем другой старт, молодежь, такой живой, настоящий, знаете, такой настоящей э, футбольной такой игрой. И родители болеют, и дети играются, и э, количество детей больше двух тысяч, которые приняло участие в футбольном нашем, я имею в виду только спортивных школ, э, участие в этом турнире. А вообще, в, совсем недавно на стадионе «Метеор» мы собрали 20 тысяч школьников, где проведена была областная, областной финал игры между школьными командами. Команда. Да. И вы знаете, Никопольчане выиграли, они играли, но болел-то Половину Днепропетровска. То есть это, вы понимаете, вот когда собираются ребята с новой, и ты когда видишь, что на стадионе 20 тысяч молодежи, ты понимаешь, что ребята видят, к чему надо стремиться и чем нужно заниматься. Мы ну, очень этому еще рады. Один... Да. Добрый вечер, задавайте свое подание. Добрый вечер. <свят> У меня вопрос к Ирине Георгиевне. Двое мальчиков занимаются спортивной гимнастикой. И мы очень любим этот спорт и видели вас неоднократно тоже на соревнованиях, но у нас каждый год постоянно какие-то там конфузы или с водой, или со цветом, или там еще другого рода вопросы организационные, технические. И всегда там именно с вашей помощью удается решить. Вот вам большое спасибо, но все-таки хочется уточнить это. Потому что у нас гимнастика еще на стадии возрождения, или это как бы ну там нормальные передовые вопросы для спортзала, у которого там не очень много детей, там порядка там полторы сотни занимается всего. Это не футбол, у которого тысячи, но все же. Дуже дякую вам за звонок. Два года назад мы возродили школу. Это я, кстати, говорила: спасибо за звонок. Два года назад мы возродили коммунальную спортивную детскую школу по спортивной гимнастике. У нас там занимается около 400 детей. Правда, у нас нет женского отделения. Вот как раз совсем недавно мы приняли решение, что в следующем году закупаем оборудование для того, чтобы девочки начали заниматься спортивной гимнастикой. Проблема простая, называется она. Знаете, как это говорят, это человеческий фактор. Это мы говорим про спорткомплекс ⁇ Славутыч он еще давно месяц да, сидел в да, светла. Да, значит, проблема это уже решена, и спасибо родителям. Правда, мне было очень а, неудобно, и я вынуждена была после совещания с руководителями наших высших учебных заведений извиниться перед родителями от имени городской власти, что вообще, в принципе, такое могло быть, а что, там что родители... И почему, а, Дело в том, что в 35 лет назад, в советское время, все запиты были один от одного, и ни у кого никогда не было вопросов, что электричество теперь это очень серьезный продукт, за который надо платить, его надо э, э, заключать договор с облэнерго и э, очень серьезно контролировать. Э, ну к сожалению, случилось так, что на протяжении нескольких лет один из вузов не смог договориться с другим вузом, и они в результате выясняют отношения. Пришлось родителям поднять этот вопрос до серьезного уровня, до канала, скажем так, пока туда журналисты не поехали. После этого мы собрались все руководители, вопрос этот решили. Месяц мы дали им на заключение договоров, Облэнерго вышла как раз с инициативой помочь решить этот вопрос, но в принципе, слава богу, все, что все закончилось хорошо. Хотя это еще еще один э, как раз негативный факт э, того, как не должно быть. Вот то, что мы купили дорогое оборудование, то, что там столько деток занимается, то, что у нас команда стала третьей на Украине по спортивной гимнастике, это хорошо. А вот то, что хозяйственные работы и организационные решаются плохо, ну это, это, это нам минус. Я думаю, что такие вещи, э, как бы они есть, к сожалению. Або також в Дніпропетровську функціонує напевно одна з небагатьох комунальних школ в Україні, де навчають діток верховій їзді. Ще п'ять років тому вона була не в досить доброму стані, зокрема, приміщення. Мова навіть шла, що ми можемо втратити цю школу і цей об'єкт як зараз там справи. Вот перед школой я хочу вам сказать, что ни один спортивный объект, ни один культурологический объект мы в Днепропетровске не потеряем. Позиция такая губернатора, позиция такая городского головы и всего депутатского корпуса, ну как минимум нашего от партии регионов. То есть мы последовательно возвращаем все спортивные и культурологические объекты назад в коммунальную собственность. Это первое. Хотя это, конечно, сложно. Что касается детской школы, вы знаете, в июне месяце 20 числа у нас состоится очередной этап чемпионата Украины. Я приглашаю ваш канал. Посмотрите, какое она стала. Да, безусловно, это не частная школа э, где-нибудь в Европе, где ну, все в дубе или там все в паркете. Но на самом деле это сегодня современное, отремонтированное, коммунальное э, детское учреждение, где занимается 280 детей. И у нас сегодня все лошади в нормальном состоянии, они все ухоженные. И наши детки стали выигрывать соревнования. И теперь в Днепропетровск приезжают и ветераны, в том числе как два года назад у нас здесь был чемпионат мира среди ветеранов. Я очень благодарна за это и коллективу школы, и самое главное тренерам, которые сохранили школу верховой езды. И, конечно же, всему городскому совету, потому что на все это нужно финансирование. Якщо ми вже заговорили про розвиток масового спорту, про різноманітні спортивні школи та секції, то якщо можна так сказати, наскільки вони доступні для простого Дніпропетровця, для простої Дніпропетровської сім'ї? У нас в городе Днепропетровске работает 49 детско-юношеских спортивных школ. Из них 31 финансируется из городского бюджета, хотя своих школ 19, созданных городским советом, зарегистрировано при городском совете. А вот финансируем мы 31. Так сложилось, мы не бросили. Это было принято политическое решение несколько лет назад. Мы не бросили эти школы, когда они были на этапе вообще закрытия. Люди были вынуждены оказаться на улице. Мы поддержали и стали платить им заработную плату поочередно, каждый год мы потихонечку забираем их к себе в коммунальную школу. Мы открываем все время новые отделения, такие вот, как спортивная гимнастика, как триатлон, как пятиборье, как регби. Мы сейчас открываем новое, наконец-то, отделение по гонболу. Днепропетровск когда-то был одним из сильнейших городов, где были гонболистки, очень сильная женская команда, и мужская была очень сильная. Но за последние несколько лет этот вид спорта как раз как-то так сам по себе куда-то канул в небытие. Сейчас мы это дело восстанавливаем, и у нас в одной из детско-юношеских спортивных школ открывается новое отделение. Поэтому через несколько лет, я думаю, и в этом направлении у нас будет... Ну, какие-то достижения. Не след бояться, но, дорого, не прийму, но вот не я не хочу обратиться ко всем родителям. Надо приводить своих детей в спортивные школы. Надо через интернет, через систему э, коммуникации городской связи, через любые справочные э, телефонные довидники. Надо узнавать номера телефонов спортивных школ. Надо обращаться в э, городское управление по физической культуре и спорту и приводить своего ребенка на понравившуюся вам секцию. У нас занятия в школах в коммунальных бесплатно. Более того, наши дети ездят сегодня. Если раньше мы не могли себе позволить за границу детей отправлять. Сегодня наши дети ездят на все соревнования. У нас в Днепропетровске самое большое количество проведенных соревнований. по, Если взять по э, статистике Украины: 363 соревнования в Днепропетровске проводятся в год. 363 из 365 дней. Да? Поэтому. Э, Приводите своего ребенка в любую спортивную секцию, в любую понравившуюся вам школу, пусть он попробует несколько видов спорта, пусть он просто втянется в саму атмосферу, пусть ребенок попробует себя в нескольких видах спорта, потом он определится. Но и вы будете спокойны, ребенок будет занят, он будет э, присмотрен. У нас кроме тренеров обязательно есть еще психологи. У нас очень качественная подготовка идет сегодня на основе уже новейших разработок подготовки спортсменов. У нас очень интересные кадры, причем молодежь. Мы приняли решение сейчас из Института физкультуры активно забираем к себе ребят э, на работу в детско-юношеские спортивные школы. Если дитина захочет профессий, стать профессиональным спортсменом, не, в ней будут сдипности, чи влада зараз сможет допомогти профессиональным спортсменам, которые имеют с здобутки? А, ну вот пример, с которого я начинала по Жене Орлову, конкретный пример за конкретный промежуток короткие времени, когда спортсмену нужна была помощь. Практически все наши спортсмены, которые идут а, в сборную, это, которые, которые едут на Олимпийские игры, все финансируются из государственного бюджета. И а, Национальный Олимпийский кабинет, комитет, и Кабинет министров через министерство, и облгосадминистрация финансируют всех спортсменов. У нас ни один не остается без финансирования. Поэтому даже бояться не надо по этому поводу. Скажите, пожалуйста, за последние годы, вы уже не первый год заступник міського голови, как вам легче, Легше стало за останні роки, чи ні? Чи збільшилось фінансування? Коли приходять спортсмени, говорять: ну немає там, не вистачає грошей на екіпіровку чи на збори. Чи легше стало зараз знайти ці кошти? Спонсорів можливо почали більше залучати? робота. стало тяжелее, потому тому работать стали лучше. Вот это я вам так могу коротко сказать, потому что раньше тех, кто работали хорошо, было меньше. А теперь, кто работает хорошо, стало очень много в команде, поэтому все время приходится э, держать ритм. И, интересно, и интереса стало больше, и интересных стало результатов больше. У нас э, 229 раз спортсмены в прошлом году поднимались на высшую ступенью на мировых, европейских и чемпионатах Украины. 229 Днепропетров спортсменов привезли э, золото, серебро и бронзу. Это очень много. Поэтому это говорит о том, что несколько лет очень серьезно городской совет, городская власть, областная администрация вкладывали в развитие инфраструктуры, финансировали тренеров, проводили соревнования, давали деньги на э, тренировочные сборы, покупали новое спортивное оборудование, экипировку. И вот через несколько лет это начинает давать результаты. За кілька днів стартує єврочемпіонат з футболу. Скажіть, будь ласка, чи буде в Дніпропетровську фанзону? Як вона буде функціонувати? Що може запропонувати Дніпропетровськ своїм волівальникам та туристам? Ну, вы знаете, у нас Днепропетровский был недавно посещал наш кубок. У нас больше двух с половиной тысяч сфотографировалось вот по статистике самого Еврокомитета. комитета сфотографировалось Днепропетровцев с, кубком. Завтра к нам приезжает Руслана. Ну, вернее, она приехала сегодня, а завтра она на фестивальном причале закрывает тур по Украине в болеваемо разум. Поэтому я, пользуясь случаем, приглашаю всех на фестивальный причал в 20.00 на Прекраснейшее действие поддержать нашу команду украинскую по футболу, поддержать дух спортивный Днепропетровска и вместе с Русланой провести великолепный вечер. А что касается фанзоны, в Днепропетровске с 19 числа на площади Ленина начнется установка официальной фан-зоны, ее организовали для нас одни из официальных спонсоров Евро. Это КИА. Мы очень рады сотрудничеству с ними. Они устанавливают, как и положено, не только для просмотра матчев оборудования, но не устанавливая там мини-поле по футболу. Там практически с 21 числа в режиме каждый час будет проходить соревнования, там будут конкурсы, там будут выступать артисты. Ну и вечером, конечно, можно будет вместе с, со всеми болельщиками посмотреть матчи. Я, конечно же, извиняюсь перед окружающими жильцами, которые живут на площади Ленина, потому что матчи будут транслироваться, к сожалению, позже 21 часа. Будем надеяться, что днепропетровские болельщики будут вести себя все-таки, как то кажут, стриманно. Дуже вам дякуємо за розмову. А глядачам нагадую про розвиток спорту ми говорили сьогодні заступником міського голови Дніпропетровська Іриною Зайцевою. Я з вами прощаюся, проте далі на 34-му ще багато цікавого. Тож хай щастить.